сторону мы занимаем, кого мы поддерживаем или с кем мы воюем. Мы понимаем, что как за Украину, как за Россию, как так же само и за Америку мы должны молиться за президента. Ни в коем случае никого не поносить, не злословить, ибо написано, Михаил Архангел, когда спорил с дьяволом, споря о Моисеевом теле, не смел произнести укоризненного суда на дьявола, да, но сказал, да запретит тебе кто? Господь. А сии, кто это сии? Злословят. Он говорит, что же по природе? Как бессловесные животные, знают, тем растлевают себя. Именно вот этим злословием. Но говорит горе им, потому что идут путем Каиновым, предаются обольщению мзды, как Валаам, и в упорстве погибают, как Корей. Это же сказано о верующих людях, которые столкнулись с военными положениями, и они просто ужесточились. А Писание здесь говорит, чтобы хромлющее не совратилось. Одно дело, когда человек плачет пред Богом, это одно дело, когда он в молитве это все излагает Богу. А, братья и сестры, хочу обратиться к тем душам, которые будут слушать. Вы знаете, год тому назад или полтора, я хочу немножко о своей ситуации рассказать, о нашей семье, что постигло нас. В это благоприятное время, когда ракеты не летали, бомбы не взрывались. Год назад или полтора, как многие из вас знают, что с Божьей помощью мы приобрели дом в Миссури. И часть денег у нас было, часть мы заняли. Иншуренса, страховки мы не сделали. И нам его кто-то подпалил. По-моему, пожар начался с первого этажа, поднялся на второй этаж, и все там охватило пламенем практически на 90%. Там такие черные стояли обгоревшие стены. Мы уже и так, уже одного лоера наняли, денег заплатили, не помогло. Второго лоера ничего не получилось, потому что, да, строение было старое, нужно было ремонтировать внутри, но я понимал, что это мой дом. И когда мы находились здесь, в Калифорнии, на ранчо Кордове, мы молились дому с семьей. Говорю, Господи, огради святою кровью, словом Твоим и благодатью. Пусть будет Твоя там охрана, защита. А на сердце опускался полный мир и спокойствие. Проходили месяцы, приходят нам письма. Сам Иисус никогда не зажигал благодатный огонь, не ходил с песнями и танцами вокруг огня и не приносил никого в жертву. Иисус говорил о внутреннем огне, любви Божией. Иисус сказал, «Тот, кто вблизи меня, вблизи огня, и кто вдали от меня, вдали от царствия». Иисус сказал, что никакие внешние действия и ничто другое не приведет тебя к Богу, ибо все это от сатаны. Единственный путь – через любовь и через свой внутренний мир. Только в себе ты можешь найти путь к Богу. В каждом человеке есть душа. Это его врата к Богу. Как ни странно, Иисус Христос не говорил, что там лежит кифа на входе и решает, кого пустить во врата райские, а кого нет. Но между нами и раем есть сатана. Между личностью и душой есть наше сознание, которое не что иное, как сам сатана, которому неинтересно пускать нас в рай. Ему интересна магия, доход и власть. И кто побеждает? Именно он наполняет религию ложью, магией и всем остальным, заставляя других бороться с другими такими же лжецами, отводя людей от истины, Бога и спасения. Что Иисус говорил о храме? Что храм внутри каждого. Не может быть храма вовне человека. Внутри есть храм, который должны беречь. Храм Господний един. Все остальное — лишь рукотворное строение. Если мы их возносим в святость, то мы утрачиваем истинную святость истинного храма Господнего. Скажите, разве Иисус с кадилом бегал, на органе играл, песни пел, совершал обряды? Иисус Христос что говорил? Разве не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? И говорил, не придет Царствие Божие приметным образом, и не скажут, вот оно здесь, или вот там, ибо вот Царствие Божие внутри вас есть. Рай достигается внутренней духовной работой и стяжанием любви Божьей,
А как у нас все извратили. Создали посредников и перевели внимание на внешние обязательные обряды, которые могут совершать только посредники. Вкратце, история Гора такова. Он родился 25 декабря от девы Изиды Марии. Когда он родился, загорелась звезда на востоке, при помощи которой 3 царя нашли месторождение Спасителя. В возрасте 12 лет он учил детей богача. В возрасте 30 лет принял духовное посвящение от человека по имени Ануб. У Гора было 12 учеников, с которыми он путешествовал, совершая чудеса, например, исцелял больных и ходил по воде. Гор был известен под многими иносказательными именами, как Истина, Свет, Сын Божий, Пастырь Божий, Агнец Господень и многими другими. После предательства Тифоном Гор был распят на кресте, похоронен на 3 дня, а затем воскрес. Был ли Гор первым или нет, но эти же черты встречаются во многих культурах мира, у многих других богов, и их можно отнести к единому мифу. Фригийский Атис рожден девой Наной 25 декабря, распят и, пробыв в могиле 3 дня, воскрес. Кришна в Индии рожден девой по имени Деваки, его приход обозначила звезда на востоке, он творил чудеса со своими учениками, а после смерти воскрес. Греческий Дионис, рожден девой 25 декабря, путешествовал и учил людей, творя такие чудеса, как превращение воды в вино. Его называли царем царей, единородным сыном Божьим, альфой и омегой и другими эпитетами, а после смерти он воскрес. Персидский бог Митра, рожден девой 25 декабря, у него было 12 учеников, он творил чудеса, а после смерти он был захоронен на 3 дня и потом воскрес. Его называли Истиной, Светом и другими именами. Любопытно, что днем поклонения Митре было воскресенье. В действительности, многие спасители, существовавшие в разные времена по всему миру, попадают под это правило. Как только вы попадаете туда, вас встречает великая любовь. Ада нет. Я провела тысячи и тысячи сеансов. Ада нет. Ад — это изобретение церкви, и вы можете понять, почему этого никогда не было. Любящий Бог не сделал бы этого с людьми, которым позволено делать все ошибки, которые они захотят. Вам позволено возвращаться и делать это снова и снова, чтобы сделать все правильно. Земля — это школа, куда ты приходишь учить уроки. Это школа, в которой ты можешь пропустить урок, но можешь его повторить, если не понял правильно. Вы должны возвращаться и делать это снова, пока не поймете. Вы не можете перейти из детского сада в колледж. Это невозможно. Вы должны выучить уроки, и они нелегки. Земля — это школа, где вы изучаете эмоции и ограничения, которые не преподаются на других планетах. Это очень сложная планета, поэтому вы пришли сюда, чтобы выучить эти вещи. И это все важные уроки. У каждого есть неприятные вещи, которые случились в их жизни. Это жизнь. Но что вы поняли для себя из этой плохой ситуации? Если это хотя бы один полезный вывод, это было причиной для вашего опыта. Если вы не сделали нужных выводов, вам придется вернуться и повторить это в тех же обстоятельствах. Все это учит нас чему-то. Жизнь нелегка. Проблема в том, что мы возвращаемся и не помним, к чему пришли. Забегая вперед, скажу, как только вы туда доберетесь, я нашла 3 разных места, куда вы можете пойти. Вы идете в место, на которое вы настроены своей вибрацией и вашей частотой, потому что вы не можете пойти ни к чему другому. Вы должны вибрировать на этой частоте. И по мере того, как вы становитесь более продвинутым, узнавая больше, каждый раз, когда вы умрете, вы будете подниматься немного выше и выше, потому что вибрации и частота будут совпадать по мере вашего роста. Я называю это колесом времени. Просто продолжая ходить по кругу и повторять одни и те же ошибки, ты никуда не продвигаешься.
Ничего не делать — это играть в ту же старую игру. Ты получишь все снова. Нужно выйти из этой колеи. 3 места, которые я нашла. И в первую очередь я расскажу о низшем астрале. И, конечно, все эти места разделены на множество других отсеков. Я не думаю, что кто-то в этой комнате собирается беспокоиться о тех людях, которые жили в такой негативной жизни, что не понимают, что могут пойти куда-то еще. Все, что они знают, это жизнь убийцы, наркомана, алкоголика. Это те, кто просто не хотят выходить из того места, где они находятся. Это очень негативные люди, и когда они умирают, они не знают, что они мертвы. Они не знают, что происходит, и они настолько смущены, что продолжают пытаться вернуться в тело. Нет такой вещи, как одержимость или демонизм, потому что душа защищена щитом. Но они пытаются и могут влиять на вас. И если вы пьете или принимаете наркотики, вы можете быть под влиянием такого рода сущностей. Они не понимают, что умерли, и пытаются получить те же самые ощущения, которые испытывали при жизни, будучи наркоманами или убийцами людей в переулках, пытаясь получить те же самые удовольствия, которые были у них при жизни. Они увлекаются этим, но через некоторое время это им наскучивает. Они не могут получить эти ощущения и не могут вернуться к прежней жизни. Это скучно, должно быть что-то большее. И в этот момент они оглядываются и видят того, кто был послан им, чтобы встретить их. Их всегда встречают с большой любовью, впрочем, как и всех, потому что они знают, что просто пошли по неверному пути, и все, что им нужно сделать, это идти в школу. Они должны брать уроки на этой стороне, чтобы смогли быть готовыми прийти обратно. Если вернуться слишком рано, они будут не готовы, потому что негативность перенесется. Это низший астрал. Я не думаю, что кому-то здесь придется беспокоиться об этом. Средний астрал. Я думаю, что это эквивалент того, что церкви называют раем. Это очень красиво и прекрасно. Они все описывали это как красивое озеро, холмы вокруг озера. Есть всевозможные дома, если вы решите жить в доме, который вы только что покинули, или, может быть, лучше, если вы хотите жить в замке. Вы можете иметь свое представление о том, что является лучшим. Каково ваше представление о рае, куда вы попадете? Какой дом? Если вы решили, что хотите прожить вечность в этом доме со своими друзьями, родственниками, которые умерли, это ваше представление о вечности. Это то, о чем обычно говорят в церкви. Это рай, это очень красиво. В воздухе звучит музыка. Они сказали, что цвета там настолько яркие, что некоторые люди, у которых был околосмертное переживание, возвращали эту память о цветах, особенно о цветах в огромных садах. И они настолько необыкновенны, что вы никогда не видели ничего подобного. И они вспоминают, когда возвращаются из околосмертных переживаний, и говорят, что даже молекулы растений, кажется, вибрируют. Однажды я спросила их о Земле, какие же наши растения и цветы, ведь Земля не самая плохая имитация того, что там. Они сказали, если бы вы могли представить себе цветы, которые никогда не умирают, розы, которые всегда совершенны, вот как это выглядит там. Так что это очень красиво. Поэтому они идут туда жить с родственниками и делают все, что они когда-либо хотели делать. Это идея идеального рая. Единственная проблема заключается в том, что это не конец. Ты не учишься, если ты просто всегда совершенен. Так что через некоторое время ты услышишь стук в дверь, и они спросят, «Ты готов пойти и сделать обзор своей жизни?» Что вы имеете в виду? Я совершенно счастлив прямо здесь. Я не хочу никуда идти, это рай. Так что вам не нравится не то, как все устроено. Вы знаете, что немного подросли, и теперь должны двигаться дальше.
Нужно произвести обзор вашей жизни с мастерами и старейшинами. Они не могут сказать вам, что делать, но они там, чтобы посоветовать вам. Вы подниметесь и посмотрите на свою жизнь, и они покажут вам ее. Они покажут вам все, что вы когда-либо делали, каждое слово, которое вы когда-либо говорили, всех, кого вы когда-либо трогали, обижали и так далее. Я верю, это нелегко смотреть. Они показывают это очень объективно, и не с точки зрения того, что вы смотрите на это, а с точки зрения всех, с кем вы были связаны. Вы начинаете видеть это с их точки зрения. Поверьте, это больно. Вы можете сказать, что «я не знал, что причинял боль таким образом. Я не знал, что мои слова так повлияли на них». Мы делаем это, когда идем по жизни. Мы не обращаем внимания на то, что мы делаем с людьми. Но там вы видите это, и вы видите точно, что вы сделали, и то, как это повлияло на других людей. Я думаю, что если бы больше людей понимали это, мы были бы добрее к людям, зная, что это вернется к нам. Потому что вы этого не сделаете, поставив себя на их место. А если вы видите, что вы на самом деле сделали с этим человеком, и вдруг говорите, что вы должны ему отплатить, вот в этом заключается карма. Вы не можете это оставить, вы должны сделать что-то, чтобы отплатить тем, что у вас есть. Так что, когда вы говорите с другой душой, вы скажете: «Хорошо, мы не сделали нашу работу прекрасно, мы должны вернуться и сделать это снова. На этот раз ты будешь мужем, а я буду женой. Или ты будешь матерью, а я буду ребенком». Мы можем меняться ролями так, как хотим. Это не имеет никакого значения. Все играют в любом случае. Это просто снова игра, в которой люди переживают смертельный опыт. И когда они смотрят на это с другой стороны, они говорят, что это была просто игра. Я вижу всех актеров, которые готовились выступить и сыграть свои роли и надеть костюмы. Это ничего не значило, но они сказали, что когда были там, это было так сильно, было так много эмоций.